Островский Семён, мать. Первое слово ребенок сказал: мама. Вырос, солдатом пришел на вокзал: мама. Вот он в атаке на дымную землю упал: мама. Встал и пошел, и губами горячими к жизни припал: мама. Я сейчас вспоминаю, давно это было, давно. Утро, осень метет, жмутся к небу озябшие птицы. Ты все смотришь в окно, ты все смотришь и смотришь в окно. Хоть бы скрипнула дверь, хоть бы вздрогнули бы половицы, сын из дома ушел. И когда он вернется теперь? И потянутся дни, и слезы материнской не спрячут. Как зачем между жизнями возникает закрытая дверь? И детей провожая, зачем наши матери плачут? Я созвал бы весь город у этой прощальной черты. Я бы в трубы трубил, я бы праздновал так провожание. Пусть красивые девочки дарят в дорогу цветы, и счастливую мать через город несут горожане. Пусть видят все люди, как вырос ее молодец. И родительский факел теперь понесет через годы. Он уходит в дорогу, мужчина, строитель, творец. Все это сделает он. Это все материнские всходы. Мать, я землю изъездил. Я многие знал города, и добро повидал, и война по мне смертью строчила. Но друзей своих, мать, не бросал я в беде никогда. И не лгал никогда, это ты меня так научила. Ты меня научила не прятать у сердца обид. Сердцу трудно и так, для чего ему тяжесть такая? Если слово ты дал, это значит навеки гранит. Если в гору идешь, поднимайся, других не толкая. Сколько мирных народов у нашего сели костра. Сколько мы обогрели горячим душевным приветом. Мама, как ты добра! Как была ты огромна добра! Целый город, бывало, к тебе приходил за совет. Вот за это, за все, я твой сын. И пока я живу, мама, имя твое я внесу через жизнь, как святыню. Будут годы идти, будут яблоки падать в траву, будет солнце светить, будут реки врываться в пустыню, будут плыть корабли в белизну марсианских морей. Будет жизнь бушевать каждым атомом, жилкой каждой. А тебя уже нет. Ты уже не откроешь дверей. Люди, братья мои,
Берегите своих матерей. Настоящая мать человеку дается.